Hyundai Solaris, не работают вентиляторы. Проверяем предохранитель 40 амперный, сгоревший. Идем дальше. Имеются трещины, лучше заменить. Сам вентилятор не работает. При подаче питания винт молчит. Требуется замена вентилятора, замена предохранителя, чтоб ты ту пишку не включал. Резистор выглядит вот так. Состояние вентилятора Solaris. О, он развалился, я его снял. Все отпало, короче. При разборке радиатора обнаружена течь. Натяжной ролик качественный. Вот такой тюник.